Приветствую всех! Снова я на зимней рыбалке. Сегодня 20 января. Я приехал уже на знакомое место в устье Казанки. Это улица Брюсова. Я здесь уже 5-й раз в этом месяце. Почему приезжаю? Потому что 4 предыдущих раза, что я здесь был, всегда ловил рыбу. Ну и последний раз, те, кто не смотрел, посмотрите видеоролик «Берши-малыши». Я здесь поймал, рекордное для меня, для этого сезона количество бершей, хоть они маленькие, но их было аж 7 штук. И поймал я их именно в этом месте, на яме, глубина 15 метров. Я сегодня решил немного сходить в другое место. Дело в том, что здесь несколько ям, наверное 6 или 7. Я по приложению посмотрел. Глубиной больше 15 метров. Вот. Ну, на одной из таких ям я сидел, а сегодня я пойду вот за этот вот островок. Судя по приложению, 400 метров в сторону вон того мыса, остров Дальнее Устье. Там будет еще одна яма. Вот эта карта. Я сидел вот на этих 15 метрах. Здесь вторая яма 16 метров. Вот здесь вот есть яма 16 метров. Около этого островка 16 метров. Ну, здесь рыбаки сидят, конкуренция. Это вот Дальнее Устье. И я сегодня пойду вот на эту большую яму. Судя по приложению, там глубина аж до 20 метров. От этого островка 380 метров, 415, ну где-то 400 метров. Так что я от этого островка сейчас буду отмерять шаги. 400 метров это 800 шагов вон в сторону того мыска. Как только найду глубину больше 15 метров, сяду. Сегодня взял тюльки побольше, потому что предыдущий раз, неделю назад, мне тюльки не хватило, пришлось у рыбака заимствовать. Клевали активно, мелочевка. Так что сегодня взял побольше тюльки. Ну, в общем, буду рыбачить. Значит, сейчас иду, как я сказал, 800 шагов и ищу глубину. Как найду, сяду. Ну что же, я уже час рыбачу. Время 11 часов. Погода сегодня отличная. Ветра вообще нет. Снег не идет. Я утром сюда шел снег. Я боялся, что весь день будет идти снег. Но снег перестал идти, а солнце светит, как будто сейчас не конец января, а как будто сейчас март или апрель. Нашел я эту яму, которая на карте обозначена. Уже с десяток лунок пришлось пробурить, пока я ее нашел. Вот сейчас здесь, вот на этой удочке, 15,5 метров. Поставил 2 удочки с тюлькой наживки. И вон там вот у меня удочка с балансиром, хожу, глубины вымеряю, смотрю, где какая глубина. Здесь вот яма, а там уже начинает мельчать. Вот где у меня балансир, сейчас покажу. Там уже 12 метров. А за мной я пробовал еще поставить безмотылку. На леща, на густеру, на плотву. Она у меня 15 метров леска и не хватает. То есть я там подозреваю глубина больше 15 метров. Поэтому я сейчас возьму удочку с балансиром, назад пойду в обратную сторону, мерить глубину. По приложению здесь должны быть ямы глубиной до 20 метров. Вот здесь 15,5. Я пока шел, бурил. Расстояние 15-20 метров. У меня лунки там пробурены. Сейчас пойду в обратную сторону вымерять глубину. Пока не клюет, я не расстраиваюсь. Посмотрим. Время только 11 часов. Я, пожалуй, наверное, здесь, как минимум до обеда точно пробуду. Потому что, больше особо ходить некуда. Тут 2 рыбака проходили. Сидели тоже с эхолотами, с электробурами. Посидели с полчаса, ушли на Волгу, к Маркизу.
Но я в бинокль так посмотрел, там около маркиза людей мало. Кстати, такая небольшая группа, сейчас покажу, сидит на 15 метрах, где я тогда 7 штук поймал. Если здесь до обеда вообще ничего не будет, ни одной поклевки, я, наверное, туда поеду. Ну, я хотел бы вот на этой яме сегодня порыбачить. Клюнуть может вообще в любой момент. Я ведь в прошлый раз там тоже пришел и в течение часа сидел, вообще поклевок не было. А они начались где-то ближе к 12. Так, поставлю удочку. Погода сегодня просто прекрасная. Я почему сегодня поехал? Потому что с завтрашнего дня будет заметное похолодание. Сегодня вечером уже 15, а ночью 20. Ну и я посмотрел, там на 5 дней морозы будут холодные, большие, ниже 20 градусов температуру опустится. Ну вот поставил, вот это у меня удочка с тюлькой на 15,5. Там у меня лунки, сейчас пойду тоже их осматривать этим балансирчиком. Посмотрю. Так, вот здесь уже идет мель. Ну как, не мель, а меньше глубина становится. Вот здесь вот уже 15 метров на этой удочке. Здесь тоже поставил тюльку. Я как меряю глубину, у меня на лесках, видите, вот заметка. Этим обычным маркером ставлю заметки на 5, 10 и 15 метров. Вот такие у меня заметки. На удочке, которая с балансиром, там у меня еще после 5 метров через каждый метр идет такая вот маркером отметка. Оно, конечно, со временем стирается, но я перед каждым сезоном их обновляю. Удобно, опускаешь леску, наживку, и вот по этим отметкам я смотрю, какая глубина. У меня эхолота нет. Тут 2 человека стояли, по эхолоту смотрят, и вот там, ой, какой подъем. Ну, якобы рыбу показывает, а поклевки нет. Ну, кстати, такое тоже может быть. Рыба может быть и не клевать. Вон 2 галки опустились. Там, наверное, тюльки. В бинокль посматриваю, ну так вот не видно, чтобы кто-то. Вот тут вот тоже сидят, надо к ним сходить. Вон 2 рыбака сидят. Какая там глубина. Ну, в принципе, 15 метров меня вполне устраивает. 15 метров вполне нормально. Тюльки побольше взял, посмотрим. Ну, знаете, как по закону подлости в прошлый раз тюльки мне не хватило. Сегодня я взял с запасом. И вообще не удивлюсь, если сегодня за весь день ни одной поклевки не будет. И вся тюлька пропадет зря. Такое тоже может быть. По закону подлости вполне очевидно. Сейчас в бинокль гляну. Вон там рыбаки сидят. Слушайте, а как раз на том месте, где я рыбачил, они там еще даже какой-то флаг поставили, я смотрю. Или палка, а на палке тряпка. Там, знаете, сколько сидит? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 человек. А, нет, они ближе к берегу сидят. А там вот, где я сидел на 15, там 2. Вон маркиз. Около маркиза. Сейчас скажу, сколько. 1 человек только. Справа 2 человека. И все. Там 3 человека только. Больше нет. В общем, вот здесь вот надо вот... Похожу я сейчас. Погода хорошая. Мне вообще без варежек хожу.
Поставил вот эти две удочки, пусть они стоят, а я сейчас возьму бур, похожу по бурю и с балансирчиком по глубинам посмотрю. Мне кажется, вон там сидят эти два человека, там, наверное, вторая яма. Здесь по карте, если смотреть, то тут одна огромная большая яма, потом там мель, вот именно в том направлении, и там еще тоже 15-метровая яма. Так, ну вот здесь вот у меня балансирчик. Здесь уже 12 метров, поэтому не надо в ту сторону двигаться. Я сейчас в обратную сторону пойду, у меня там 5 лунок пробурены, буду смотреть глубины. Я сюда шел, вот где у меня скамейка, стульчик, шаги отсчитывал, 500, где-то от 500 до 600 шагов я потом сбился. Ближе вот сюда к мысу. Так, ну в общем, что сказать. Буду рыбачить. Даже если не клюнет и ничего не поймаю, все равно я вот такую вот погоду вообще обожаю. Когда не холодно, когда солнце светит, просто вообще красота. Можно просто ходить отдыхать. Так что, но что-то мне подсказывает, что все-таки я сегодня что-то допоймаю. Ну, как первая рыбка клюнет, и я ее вытащу, обязательно продемонстрирую. Ну что же, время час и ни одной поклевки. Я перемещаюсь назад, ближе к островку. И здесь уже глубина, вот у меня удочка стоит 16 метров. Рыбаки, смотрю, с этого места ушли, я здесь один остался. Ну, ни одной поклевки. Ни на наживку, тюльку, ни на балансир. Просто по нулям. Знаете, я заметил, чем лучше погода, тем хуже клев. Ну, не всегда так, но по моему опыту примерно так. Когда ярко светит солнышко, когда тепло, когда все хорошо, снега нет, ветра нет, как правило, не клюет. А вот когда пасмурно, снег идет, ветер сильный, ты замерзаешь и начинает клевать. Ну, не всегда так, но частенько. Мужчина, он, который сидел рядом со мной недалеко, он переместился сюда. Этот вот с Волги идет, видите, сани тащит. Я в бинокль посмотрел, там около маркиза уже никого нет. Ну, судя по тому, что он возвращается с Волги, скорее всего, там тоже ничего нет. Возможно, кого-то интересует, а почему ты, Герман, не пошел в то самое место, где ты неделю назад 7 бершей поднял? Ну, знаете, рыбалка такая, что трудно сказать, в каком месте рыба есть, в каком месте рыбы нет. Потому что на одном и том же месте в разные дни рыба может быть,
а может и не быть. И так определить, ну как бы нет такого, что если в одном месте клевало, и ты ходишь постоянно в это место, и там все время клюет. Ну если бы так было, это слишком просто. Тогда бы в одно место все и ходили. Такой закономерности нет. Да, есть глухие места, где вообще рыбы никогда нет и не водится. Но так, чтобы точно определить и сказать, что вот это такое место глухое, где рыбы нет, невозможно. Здесь есть лунки, я вот смотрю, лунки есть. То есть тут рыбачат. Здесь рыбачат. Возможно, если бы вот я вернулся на то старое место, там бы клевал, а может быть и нет. Ну, как бы я говорю, такой закономерности нет. А я хотел сегодня разведать глубины. Собственно, я их и разведал. Я вот искал вот эту яму, но я не до конца ее нашел. Вернее, я яму-то нашел, но видите, у меня вот тут 18, 20, 19. Я пока самое глубокое место нашел, это 16 метров. Вот сейчас вот эта удочка на 16 метрах. Я вот так потихонечку на 20 метров перемещаю, кидаю, пока глубины вот 18-20 я не обнаружил. А почему я ищу глубины? Да, думается мне, что на глубине больше вероятность того, что там будет рыба. А может, я ошибаюсь. Просто за последние 3 сезона я рыбачил на разных глубинах и ловил всегда на глубинах от 10 метров и больше. Меньше, чем на 10 метрах я не ловил ни разу. Но это я имею в виду вот последние 3 сезона. Я не беру те рыбалки, которые были 20 лет назад на Каме. Кстати, вот эти вот 2 человека тут сидели, вон у них лунки, ушли на Волгу, я с ними поговорил. Удобно, они с этим, с эхолотом, я спрашивал, какая глубина. Вот там вот 15. Про Каму упомянули, мол, на Каме всегда клюет. Не бывает такого, что с Камы возвращаешься без улова. Ну, они, Камское устье, у меня телефон. Так, ну пока заканчиваю. Сейчас надо покушать. Как клюнет, снова включусь. Ну пока не клюет особо, что снимать. Перемещаю удочки. Сейчас надо сесть пообедать. Сидеть только, перемещаться. Клюнет. Нет, значит не клюнет. Поэтому часа через 2 снова включусь. Ну и либо тогда, когда поймаю рыбу. Ну что же, бывают вот и такие дни. В этом сезоне, в этом месяце у меня впервые такой день. Я говорю о таких днях, когда во время зимней рыбалки ни одной поклевки. Время уже 2 часа. Я по этой яме так и ползаю. Пробурил еще, наверное, с десяток лунок. Не клюет. Причем самое глубокое место, которое я нашел, это 16 метров. Ну вот я так по одной линии прошелся, ну и по бокам еще там чуть-чуть метров 20 отходил, бурил. 16 метров самое глубокое место, вот у меня сейчас здесь удочка. Причем довольно таких метров, наверное, 100 идет эти 16 метров. И потом уже мельче. Ну вот там я дошел до 12. Вот здесь вот. Или нет, тут уже 15. 16 вот было там. Здесь уже 15. А вон та удочка, там уже 13 метров. Ну и дальше будет мельче. Вон те 2, которые ходили на Волгу. Я в бинокль посмотрел. Что они там делают. Там же мель, где они сели. Они просто сидят, отдыхают. Да. Они прям, ну, там на мели, под берегом. Ни удочки, ничего не разложили, просто сидят, отдыхают. Они ходили вон на Волгу, туда далеко. Я в бинокль смотрю, ну, никто ничего не достает. И большинство рыбаков уже ушло.
Вот ближайшая точка, это вот один сидит. Ну, тоже ничего не ловит. И все. Причем я смотрю вот на то место, где я ловил, там никого. Чуть правее еще двое сидят. Ну и вот там двое, вижу, сидят. Да, ну как я сказал, бывают и такие дни. Я думаю, наверное, я сейчас перемещусь. Ну, на всякий случай проверим, да, вот такую вот версию. Что, а вдруг здесь место такое глухое. Хотя лунки тут есть. Ну, мне кажется, здесь не глухое место. Просто бывают, знаете, дни, там давление не то. В общем, рыба не клюет. Кстати, сейчас уже пасмурная погода. Солнышка нет. Хорошо, ветра нет, это радует. И, кстати, начало холодать. Сейчас, наверное, уже где-то минус 8. Под вечер, как я сказал, будет 15. Я, наверное, сейчас подниму эти две удочки. Тут идти, ну, с полкилометра до того места, где я в прошлый раз 7 бершей поднял. Просто если и там не будет ни одной поклевки, ну, значит, вот сегодня такой день. Давление или еще что рыба не берет. Она, может быть, и есть, но она просто не клюет. Так что сейчас проверим. Вот этот рыбак что-то поднялся. Сейчас посмотрим, что он поднялся. Он ничего не достает, просто... он в туалет. В туалет он идет. В общем, пойду перемещусь на то место и уже до темноты, там до 4 часов посижу, потому что, ну, что на одном месте? Я здесь хотел глубину найти. Ну, собственно, 16 метров. Да, тут есть и 20, но ее искать, хоть бы были поклевочки, а так, в принципе, надо запомнить, где как я нахожусь. Здесь 16 метров есть. Пойду перемещусь, там тоже расположусь. Тюльки у меня много в этот раз взял, она вообще никуда не израсходована. Вон пошел опять бурить. Этот мужчина тоже ходит, бурит. Пойду там теперь, пока туда дойду, пока сейчас это соберу. В общем, где-то туда приду к 3, ну и до 4 там посижу. Потому что в прошлый раз, да, 7 я поймал. И еще перед этим там была рыбалка, помните, я уже под самый вечер хорошего берша поднял, уже в темноте. Так что попробуем. Так, ну я переместился на то место, где в прошлый раз бершей ловил. Со второй лунки удалось найти. Здесь такая яма. Я сейчас вот здесь вот 15,5. Вон у меня отметка. На 15,5 сижу. Тут такая яма, она небольшая. Вон удочка стоит, буквально здесь 15 метров. И там уже 12 метров. То есть яма такая небольшая. Время 3 часа, у меня еще час есть. Я буду здесь до 4. Уже до темноты. Пошел снег. Пасмурно. Днем было солнышко. А сейчас пошел снег. Посмотрим. Еще час есть рыбалки. Может, клюнет. А я хотел вот о чем сказать. Вон тот мужчина, ну, помните, я в предыдущем фрагменте его показывал, что он там сидит. Я сейчас, сюда подошел к нему, мы с ним поговорили. Так он, знаете, почему там сидит? У него эхолот. Вот. Он в эхолот видит рыбу. И он там почему так долго сидит, что эхолот показывает ему, видит подъемы рыбы, что рыба идет, но брать не берет. А ловит он на ратлинг. Как он сказал, 80 номер. Но это я не знаю, сколько сантиметров. На ратлинг он ловит. Вот. И плюс еще на крючки насаживает тюльку. То есть мало того, что... Я слышал, что некоторые так делают. Есть мнение, что так делать не надо. Как бы то ни было, он на ратлинг еще на крючки насаживает, на тройники насаживает еще и тюльку. Так вот, он там почему так долго сидит, что видит подъемы рыбы, но не может. То есть поклевки нет. Он мне показал, он поймал щуку. Вот на этот свой ратлинг. Вот в том месте примерно, где он сидит. Он поэтому оттуда и не уходит. Щука хорошая, больше килограмма. На 10 метрах он сидит. И поймал щуку.
ну, не особо довольный. Я говорю, а что так? Хочется судака ему. Ну, представляете, поймал щуку. Ну, не знаю, сколько она, больше килограмма, точно, 1,5 где-то килограмма. И не особо довольный, хочется ему еще судака. Ну, вот он так там и сидит, вон он. Он поэтому и не уходит, что там показывает эхолот, что рыба есть. Так, а что вот это там у нас такое? Какие-то мужчины. А, это у них костюмы такие. Знаете, какие костюмы, как у полицейских? Да, их там 3. Вон там мужчина сидит. Так что вот так вот, и, ребятки, есть рыба-то. И я так подумал, ну, я на тюльку, и в этот опускаю балансир. А воблер у меня лежит. Ну вот у меня сейчас час остался. Может быть, мне поменять, балансирчик убрать, поставить воблер. Потому что я щуку ни разу здесь не ловил. И на тюльку вроде бы как она не клюет. Хотя, может, и клюет. Но ни разу щуку не ловил. У меня ратлинг есть. Я показывал его. Может быть, сейчас вот ту удочку пойду перемещу, она, которая на 12 метрах. Тут поставлю еще рядом. Ну, щука, она костистая. Она жирная, и костей там дофига. Поэтому понятно, почему он хочет судака. Конечно, по-моему, судак-то лучше, чем щука. Так, ну что, час рыбачу. Если за час до 4, до темноты здесь клюнет, я покажу вам эту рыбу, которую достану. Если не клюнет, то как стемнеет, в 4 часа буду сворачиваться, и завершать рыбалку. Вон там мужчина что делает? Опускает леску. Опа, я оглянулся. Он что, поймал? Но он сидит там вообще, наверное, мелко. Я думаю, там меньше 10 метров, где он сидит. Он, наверное, просто проверял наживку. Сейчас под вечер сюда вполне возможно рыбаки будут подходить. Потому что приходят на вечерний клев многие. Ну, не многие, но есть такие. Да, вон он там так и сидит. Щуку еще одну хочет выловить. Нет, судака, вернее, хочет выловить. По эхолоту показан, видит рыбу, но брать она не берет. Поэтому, кстати, я и сказал сегодня, что не факт, что рыбы нет. Просто бывают такие дни, когда она не клюет. Хотя опять-таки щуку-то он поймал. Так, ну ладно. Снег пошел. Капюшон одел. В общем, до темноты 1 час буду здесь. Сейчас, значит, здесь тюлька. Ту перенесу тоже на 15 метров с тюлькой. Поменяю балансир на ратлинг на мой. Где-нибудь здесь пробуравлю. 2 удочки с тюлькой и еще с ратлингом похожу. Хотя за 1 час мало что осталось. А вдруг клюнет. В общем, до темноты еще здесь посижу. Пожалуй, на сегодня буду заканчивать. Время 4 часа. Как вы догадываетесь, ни одной поклевки за сегодняшний день не было. Я уже курс сложил. Не буду, вернее, еще минут 15 посижу. Но буду потихоньку сворачиваться. Ни одной поклевки за сегодняшний день не было. Я почему сюда перешел? Хотел, доказать, что если не клюет, то не клюет нигде. Я сейчас вот в том самом месте, где предыдущую поездку и перед ней я вот здесь вечером поднимал бюджет. Сегодня тихо. Нет, ничего. То есть я там сидел на глубине, потом сюда перешел. Что там не клевало, что здесь не клевало. То
есть это не значит, что там плохое место и рыбы нет. Нет, просто сегодня какой-то такой день. Хотя, с другой стороны, мужик-то ведь поймал щуку. Да и, наверное, ведь кто-то что-то поймал. Ну, как бы то ни было, я вот про себя говорю, что я сюда перешел, и тоже нет. Как бы это не значит, что рыбы нет, а просто значит, сегодня такой вот день, когда она не клюет. Я, наверное, в прошлый раз поймал сразу за 2 поездки. Ну, 7 бершей, да, за один раз это слишком много, поэтому сегодня ничего, по нулям. Буду сворачиваться. Ну, вот тут вот у меня стоит на 15,5 метрах, там 15. Ну, еще вон поставил. Балансирчик я не стал менять на ратлинг. Поклевок за сегодняшний день не было ни одной. Так, буду заканчивать. Сейчас минут 10, наверное, и буду удочки поднимать. Я что хотел сказать. В принципе, я думаю, уже пришло время переезжать отсюда. Но так как сегодня 20 января, и я думаю, до конца этого месяца я смогу только еще один раз приехать, потому что потом уже начнется февраль. То есть это сегодня 20, если я через неделю поеду, это где-то будет 27, 28, вот так вот. И чтобы не начинать, как бы, ну, новое место с конца месяца, я, наверное, в январе еще разок сюда приеду, в это же место, а февраль уже начну рыбачить в другом месте, ну, чтобы и карта на странице была. Я, кстати, на этой странице, на сайте за январь, да, выложу карту с приложения Depth Drift, ну, все глубины, если кому интересно, но я думаю, полезно. Я специально с телефона там на компьютер перенес, все скомпоновал, получилась хорошая карта в большом масштабе, но лучше, чем на маленьком экранчике телефона это все смотреть. Вот, поэтому заходите на сайт. В описании к этому видео сделаю, конечно же, ссылку. Вот. Ну и сегодняшнее видео, как обычно, загружу на свой канал в Ютубе, в Дзен, ВКонтакте и на сайте. Да, повторяю, что на сайте я публикую все фотографии и подробное повествование моей рыбалки. Так что смотрите. Ну и там же будет карта. Все, на сегодня достаточно. Прощаюсь и через недельку увидимся. Приеду в это же место, в устье Казанки. Мужчина тоже сматывается. Эти вот ходят, тоже ничего, по нулям. Ну, как бы я увидел щуку. Это меня немножко вдохновило. Хотя, сколько я тут рыбачил, ни разу. Но, видите, я воблер не опускал. Хотя, как в прошлые года опускал, в этом году не опускал. Хотя нет, вру, в этом году же я опускал. Вот. Так, ну все, я же уже попрощался. Все, поднимаю удочки, иду домой. И через недельку снова в это же место. Ну, что сказать. Бывают и такие дни. Да. Когда ни одной поклевки. Все. До новых встреч. Через недельку здесь же увидимся.